будете получать тот багаж знаний, которые будут передавать вам коллектив школы. Сегодня, как никогда, значимо уровень образования для нашего государства, потому что все понимают, для строительства молодого полноценного государства необходима молодежь. Сегодня особое внимание уделяется социальным инициативам президента Виктора Федоровича Януковича в программе «Дети. Будущее Украины». Цель программы – обеспечить полноценный всесторонний доступ каждого ребенка Украины для получения образования, для получения образования, которое будет востребовано в европейском украинском государстве. В этом году в первые классы города Нежина идут более 730 первоклашек. 401 человек подали заявление и продолжают учебу в десятых классах. Я хочу пожелать школе поддерживать то высокое звание, которое оно заслужило и в городе Нежине, и заслужили ученики, участвующие в проведении олимпиад городских, областных, республиканских. Хочу сказать слова благодарности бывшему директору школы Крудько Людмилы Борисовне, которая вложила в эту школу свою душу, и те достижения, которые на сегодня показали ученики, это ее заслуга.